Представители знака зодиака Весы. Весы, мои дорогие, здравствуйте. Таро прогноз, цыганский пасьянс, неожиданности и сюрпризы июня. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. И у нас сегодня две колоды. Есть и Таро ангелов, но вначале мы с вами посмотрим, что нам скажут вот эти маленькие карты или карточки, из которых рандомно создаются образы. И эти образы больше нам рассказывают о событийном ряде того, что с нами может произойти. Поэтому я решила это использовать именно в контексте неожиданности и сюрпризы. А после мы с вами дополним, как видят карты Таро, насколько или совпадают, или дополнения какие-то нам скажут, как альтернативный вариант. Будем, конечно, реалистами. Любой расклад не расскажет о личной истории каждого из вас и не передаст то, что вы чувствуете. Но я надеюсь в первую очередь, что мы, дорогие мои весы, с вами вместе проведем приятное время. Итак, что же нам говорят карты? Что же для вас неожиданности и сюрпризы июня? Планетарно хорошее время для вас. Но не для того, чтобы расслабиться, а для того, чтобы какую-то свою миссию, в первую очередь для себя самого, самой выполнить. И вот эта миссия, я уже вижу, это личная жизнь, уделить внимание личной жизни. Семейное счастье конкретно обозначает подкова, и даже для тех, кто один или одна. Не время сидеть в одиночестве, не время сидеть в уголке, ждать, что события ворвутся в нашу жизнь и как-то ее в лучшую сторону резко перевернут. Нет, понятно, нужно быть реалистами, выйти судьбе навстречу определенно стоит. Ни разу не про замкнутость, ни разу не про одиночество. Карты нам передают, что как раз возможность совершить важные разговоры или есть у вас в вашей жизни человек, пусть это вы встречаетесь еще, вы не определились, не оформили, может быть, де юре ваши отношения, может быть, проживаете вместе, и здесь вот вы как раз можете с чем-то определиться более конкретно или изменить статус. Семейное счастье — это также говорит, что, может быть, вопросы, связанные с вашими детьми, с родственниками, но ведь это именно счастье обозначает, поэтому какой-то позитив в личной жизни. Не пропустите. Идем дальше и смотрите, хоть и я смотрю, но тем не менее я могу что-то пропустить. И вот у нас совпадает месяц. Месяц — это внутренние переживания или какой-то разлад, который, ну, не добавляет нам приятных эмоций, понятно. Но это наши сомнения. Месяц сопряжено со значением Луна, а Луна — это какие-то непонятки, какая-то неопределенность. У кого-то это может быть связано конкретно с человеком, который к вам собирается приехать или к которому вы собираетесь поехать, может быть. Для кого-то из вас это может быть такая ситуация, когда вы с вашим любимым человеком на расстоянии, правда? И, может быть, планируется как раз эта встреча, дабы развеять сомнения и внести ясность в вашу личную жизнь. По крайней мере, нам об этом говорят вот все три значения, которые совпали, что мы можем что-то прояснить. Или откровенные глубокие разговоры будут способствовать, чтобы вы определились с чем-то по части либо в вашей семье, либо с какими-то событиями, или иногда это карта, которая означает, точнее значение бокала, как гости, может означать какую-то радость, которая может к вам прийти, или какое-то торжество. Мы говорим о том, что может быть для кого-то смена статуса, может быть как предложение руки и сердца. Но есть то, что вы, ну, оно вас тревожит. Или есть какие-то с вашей стороны неуверенность, или вы не знаете, как в последующем сложатся обстоятельства, поэтому с чем-то определиться, не носить в себе, вот самое главное значение, не додумывать какую-то ситуацию или сказанную фразу, а лучше сразу прояснить. Тогда это меньше будет каких-то ненужных турбуленций, в первую очередь, в нашей душе. Итак, смотрим дальше. Если вы видите, что я что-то не озвучила, напишите мне, и мы обсудим.
Вы знаете, как может быть? Давайте я доложу все карты. Вот есть семейное счастье, мы сказали, да? И про неуверенность мы с вами сказали. Я пытаюсь соединить несколько значений, поэтому повторяюсь. Есть праздник или торжество, но есть еще и как какое-то известие, мои дорогие весы, если мы спрашиваем про неожиданности. Да, это может быть как неожиданность, то, чего вы не ожидали. Именно в июне. И вам придется либо этот вопрос прояснять, не думать, но, может быть, организовать свою жизнь с учетом нового известия или открывшихся новых обстоятельств, или какая-то еще ситуация, когда, возможно, организовать свою жизнь придется по-новому, или на что-то откликнуться. Есть в эта карта, точнее значение колокол, это как раз вот те события, которые нас застают врасплох. Или мы говорим про новость и информацию. Нам дальше, вот я смотрю, да, тут действительно какая-то новость для вас может, ну, знаете, действовать на вас, точнее, обескураживающе. А вместе с тем у нас выпадает пакет, и это как сами по себе документы. Понятно, что это как и извещение, я сказала, дополняет. Но часто эта карта предвестник либо получения денег, либо решения вопросов финансов, либо что-то вот, то, что мы закрепляем юридически, все-таки это бумага какая-то. И в зависимости от услышанного вы будете продумывать, опять же, свою стратегию или как-то организовывать, оформлять какой-либо документ. У кого-то это может быть сопряжено, что открылись какие-то новые обстоятельства дела. И правда, тогда вам что-то реорганизовать придется или реструктурировать. И, может быть, вы даже не собирались подобным заниматься, а вот может вас судьба переключить в направлении того, что это как будто вам нужно себя обезопасить. Или вам нужно что-то совершить, оформить. Совершить я имею в виду как согласование. Или подписание документа, какая-то договоренность, соглашение, может быть. Или проконсультироваться, может быть, и у юриста. Нам не говорят об этом точно. Нет ни одной карты, которая бы, ну вот кроме месяца, которая бы говорила о какой-то напряженности. Есть напряженность, сомнения внутри вас. Она может быть. И у каждого по-разному. У кого-то это может быть, знаете, даже сопряжено, все же у нас бокал выпал, что вы оказываетесь в гостях или в каком-то обществе, или вы оказываетесь в обществе, которое не совсем по вашему рангу, а выше как-то. И вы узнаете что-то, и вам придется быстро предпринять какие-то действия с учетом, например, мы можем случайно узнать о каком-то подзаконном акте, находясь в коридоре в ожидании приема у высокого чиновника. Мир, слухами говорят, полон, но тем не менее иногда совершенно случайная услышанная новость для вас может открыть как простор или про какие-то возможности решить свой вопрос. И в зависимости от услышанного или от этой новости, я так вижу, что вы будете именно что-то как через бумагу составлять. Или это будет пересмотр вашей финансовой стратегии. Давайте мы немного с вами уточним, раскроем. Но я не вижу, кстати, каких-то скрытых врагов. Я не вижу какой-то помехи для вас, мои дорогие весы. Я не вижу для вас чего-то вообще, в принципе, в этом раскладе деструктивного. Может быть, это новость, которую придется вам перепроверить. Вы не можете это проигнорировать. Вы не можете это оставить на потом. А вам нужно вот так вот холодным умом проанализировать и предпринять какие-то действия. Вот с этим, как неожиданность, вы можете столкнуться. И где-то будет вам мешать вот эта неопределенность. Отпускайте все мысли, как сомнение или как внутреннюю неуверенность, она вас может просто уводить совершенно не в ту плоскость, где вам следует быть. Все-таки быть реалистом или удачно как раз решить какой-то вопрос по юридическому оформлению, который касается у кого-то наследства, у кого-то недвижимости. Может быть, это связано тоже с переездом или с какими-то новыми оформлениями. Давайте узнаем. Неожиданности и сюрпризы. Как видят
Таро ангелов. Вот я уже вижу, что я прошляпила, мои дорогие. Здесь какое-то лицо у вас появляется, конкретно лицо, когда вот это изображение цыганки, но значение это просто как визуализация, поскольку цыганский расклад. Но в значении проходит лицо. То есть это какой-то человек, не обязательно наш близкий, это может быть знакомый, это может быть друг, это может быть чиновник, словом, коллега, кто угодно, или руководитель. Может быть, это вот как раз известие, как и приходит от человека, и вы вынуждены что-то для себя переделать или организовать какую-то свою новую стратегию и тактику с изменившимися условиями. Может быть, это тот человек, с которым вы познакомитесь, находясь в гостях. И, ну, каким-то образом ваше общение продолжится. И такой момент я тоже предполагаю. Но, повторюсь, ни одной карты, которая бы говорила о том, что вам что-то мешает, противодействует, козни строит, мои дорогие весы. От начала до конца. Вот как вы распорядитесь тем, что вы услышите. Раз. В каком обществе вы окажетесь? Два. Ну и, наверное, это первое. В какую сторону моя жизнь идет? Чего я хочу добиться? Какого качества жизни я хочу получить? Итак, неожиданности, мои дорогие весы. Нам снова карта говорит или возвращает к вопросу личной жизни. Король воды или король кубков – это тот, который может взять на себя ответственность за близкого человека. И значит, вы можете решать вопросы по части, может быть, это и будет какое-то известие, когда ваша помощь кому-то из близких понадобится. Может быть, это помощь как поддержка просто-напросто. Или, может быть, это помощь вашим детям. По этой карте мы сочувствуем кому-то. По этой карте и в наш адрес, ваш, мои дорогие весы, может быть, такое участие проявлено в зависимости от новости. Может быть, кто-то с вами будет, ну, знаете, как очень близким человеком, сострадающим человеком, который может и захотеть как-то разбавить негатив какой-то в вашей жизни. Но или вы вынуждены быть в такой же позиции и кому-то душевно помогать уйти от грустных мыслей. Карты нам не говорят, но больше оборачивают к личной истории. Значит, может быть, эти новости связаны, к примеру, с родственниками вашего партнера или с какой-то еще ситуацией именно со стороны партнера или вашего доброго знакомого, с которым у вас развиваются, или знакомый, с которой у вас развиваются отношения. И ваше участие здесь тоже может потребоваться, неожиданности. Но это именно в кругу семьи, в кругу узких людей, узкого круга людей точнее. Неожиданностях праздник. Значит, вы решите какой-то вопрос, найдете выход из создавшегося положения. В принципе, нам говорят, вот здесь бокал, в неожиданностях праздник. Может быть, есть вариант решить какой-то вопрос окончательно, закрыть его, с чем-то определиться. И это само по себе праздник. Позитивная всячески карта, и она в первую очередь говорит о торжестве. У кого-то торжество может быть по части работы. Вы определились, где, каким образом к вам будут приходить деньги, или вы намерены, допустим, строить карьеру, и есть та группа единомышленников, которые вас поддерживают. Может быть, это получение вами уже в июне новой должности, и вы захотите встретиться вот как раз со всеми людьми, собраться вместе, проговорить какие-то вопросы. Или это праздник, который все равно касается вашей семьи. Здесь у каждого по-разному. Но по тройке воды именно в этой карте у нас проходит общение, праздник, вот как настоящий, как торжество. И дружба, мои дорогие. Сюрпризы давайте достанем. У кого-то осуществить конкретно переезд, у кого-либо из вас это смена работы, смена направлений в сфере деятельности, расширение ваших горизонтов возможностей, расширение вашего кругозора. И вы можете отправиться на курсы, начать изучать языки. Может быть, иностранные языки, а может быть, языки программирования и планировать что-то наперед. Само по себе путешествие может по этой карте как сюрприз или
отправиться, может быть, с вашим близким человеком. Вы и не думали, может быть, планировали, но без конкретных сроков. А здесь получится как возможность, оказия какая-то. Но по этой карте это ваше прочное положение, позиция, как сюрприз. И когда мы с большим оптимизмом смотрим в будущее. И правда, больше возможностей. Меняется какой-то ваш жизненный этап. Могут, кстати, по этой карте быть какие-то задержки небольшие. Или, скорее бы, как вы сами можете планировать переезд или осуществление какого-то вашего плана, но вы можете в последний момент притормозить для того, чтобы перепроверить, все ли у меня готово для этого путешествия, или все ли у меня готово для осуществления моего плана. Это проверка не для того, чтобы устроить себе какую-то глубокую философию ненужную, а для того, чтобы именно проверить и совершить квантовый скачок. Вот этот горизонт. Новый, как, знаете, Вселенная открывает перед вами дороги. Этим будет важно воспользоваться. Сюрпризы. Но есть и то, что по двойке Земли, вот хорошо очень показано в этой колоде карт, девочка идет по жердочке, она не может оступиться. Она сама себе поставила такую цель. Я должна пройти. Безусловно, нам показан ребенок достаточно маленький, который идет один по не очень-то надежному забору, и поверхность неровная, но есть еще и определенный момент, может быть, опасности. Она ведь может оступиться, и нам не показано, что это падение будет с одной стороны вода, но она может быть и очень глубока. С другой стороны, это может быть твердая поверхность, куда тоже нежелательно свалиться. Она сознательно чем-то рискует. Но это риск какой-то продуманный, это какой-то просчет. С одной стороны, это может карта говорить, все-таки это у нас Земля или Пентакли, да, какие-то решения вопросов по финансам, когда вам нужно, может быть, совершенно пересмотреть свое отношение к деньгам. Или каким образом к вам будут приходить деньги. Чему-то научиться, чтобы чувствовать себя более уверенно по финансам. Какие-то вот, как и учеба, вот, кстати, нам уже об этом говорили, так и продолжение, приложение ваших усилий или какого-то направления по части денег, может быть, имущества, кстати, или вашей недвижимости. И вот этот просчет, он совершенно четкий такой, логический, рациональный, он совершенно необходим. Нам жизнь, мы говорим это как сюрприз, с одной стороны есть возможность, но фарватер очень узок, и оступиться не имеем права. Вам придется держать равновесие, и буквально вы дипломаты, и дипломатия – это баланс, по сути дела, можно свести к пониманию равновесия, с кем-то договариваться. Может быть, вот что-то вас и не устраивает. Держи марку, говорит карта. В сюрпризах может быть то, что мы вынуждены сделать. С одной стороны, есть перспективы. Для чего-то нам это нужно. Но пока ситуация с чем-то не определилась. И вот этот баланс вам придется держать. Поэтому где-то будьте к этому готовы. Небольшая карта, но это как начало каких-то новых возможностей по части все же финансов. Или это будет сопряжено с обучением, когда вы хотите добавить себе больше знаний и быть более подкованным, мы говорим, да, человеком, более экспертом в какой-то области. Или, если вы решаете вопросы по части переезда недвижимости, вы можете где-то обратиться и к юристам тоже. Давайте еще неожиданности и сюрпризы достанем одну карту. У кого-то, ну вот от начала до конца. Карта императора – это смена статуса. И значит, важные вопросы вашей личной жизни, которые связаны как со сменой статуса, так и одновременно это может быть построение вашей карьеры, я уже говорила. У кого-то изменение финансового положения и тоже через это где-то смена статуса. Карта о чем нам говорит? Это возможности и, безусловно, организация. Так вот, по аркану император мы уважаем власть. И у нас тут так и прописана конкретно структура, система иерархии. Мы не можем перепрыгивать через голову начальства, если вы хотите добиться в карьере каких-то успехов. Значит, у вас этот
путь, дорога, она должна быть открыта, вами продумана, и баланс держать придется. Неважно, кто что думает, но найти, может быть, вот как раз этот узкий фарватер вам тоже придется, мои дорогие весы. Провзаимодействовать правильно, может быть, и придется, и вашим, и нашим. Но это сюрпризы. Тогда жизнь нам не оставляет ничего другого. Если вы идете оформлять какие-то документы, мои дорогие весы, здесь тоже опять все то, что мною сказано, будет очень важно, потому что мы уважаем систему иерархии. И даже если что-то нас не устраивает, вот этот месяц, который выпал, а карта нам все равно говорит, ты решишь быстрее какой-то вопрос и будешь более спокоен, надежен, за какие-то оформлены правильные документы или за какие-то успешные договоренности, когда ты не будешь доказывать, что какой-то вопрос можно сделать намного быстрее, а когда ты согласишься с этой системой иерархии или структурой, или юридически пройдешь пошагово какой-то путь, и это будет и быстрее, и надежнее, и для тебя уверенней. С другой стороны, карта говорит еще, как и может говорить конкретно о человеке, который, вот мы сказали, готов взять на себя ответственность. И это может быть как ваша сигнификация, когда вам придется брать за кого-то ответственность и кому-то помогать. Вам придется быть этим императором. Для мужчин это карта вообще каких-то возможностей особенных, но это сопряжено, безусловно, с мерой ответственности. Мудрый император, он поставил для себя цель. И вот это глобальное или очень важное, оно не должно меняться в зависимости от того, что думают люди или какие-то обстоятельства жизни. Но и вот как раз про мудрость императора, он понимает, что люди могут говорить сегодня одно, через 5 минут или завтра они уже об этом забыли. Или обстоятельства могут быть очень турбулентны вокруг нас. То, чего мы не можем предугадать. И тогда карта к чему призывает? Скорректируй свои мелкие планы, чтобы важное что-то, как компонент, основа или цель, назовите это так, может быть как намерение, осталось нерушимым, чтобы ты это мог осуществить. Неважно, что методы какие-то твои будут на протяжении жизненного пути или на протяжении осуществления того твоего намерения, ну где-то меняться, но тебе это позволит вовремя сориентироваться в какой-то обстановке и позволит все-таки другое качество жизни. Самое главное иметь. Ведь все же это у нас карта статуса. Давайте я достану еще одну карту. Это будет как карта совет. Возвращают нас опять же к личной жизни. Так выглядит рыцарь воды или рыцарь кубков. И нам говорят романтика, эмоции. Но по этой карте есть и прописано... Мы можем усиливать свои негативные эмоции, если мы устроим себе глубокую философию. Иными словами, мы можем какую-то ситуацию драматизировать. А если посмотреть без нашего восприятия, через чувственные какие-то моменты или через какую-то прежнюю историю, без ненужного сожаления, если посмотреть на любую ситуацию и увидеть именно конкретный факт, то больше позитива нам предлагает карта ввести в нашу жизнь. Сама по себе карта приятных встреч, романтики, как я уже сказала, каких-то договоренностей нам точнее приглашает карта насладиться моментом, радостным моментом июня, и при этом не строя грандиозных замыслов. Потому что что-то будет меняться, мы уже многократно это с вами обсудили. И может быть какая-то часть июня, она будет, вот как здесь в самом начале вам выпадает подкова, счастье мы говорим, семейное счастье, счастье в личной жизни. Ты насладись, потому что жизнь не бывает полностью предсказуема. В последующем тебе придется, может быть, в июне, ближе к концу июня, решать какие-то серьезные вопросы. Ты можешь столкнуться, как и с чиновниками разными, которые по-разному реагируют на тебя. Вот как ни крути, иногда человеческий фактор просто банально нам мешает быстрее решить какой-то вопрос. И тебе придется все равно где-то проявлять терпение, балансировать, быть дипломатом. Но а пока
радуйся тому, что приходит именно со значением счастья или какими-то положительными моментами для того, чтобы быть счастливым не очень короткий период времени, а наоборот его продолжить, с чем-то определиться, что-то согласовать или оформить какой-то вопрос де юре, или определиться по части денег, работы, чтобы вот это качество жизни, это счастье было не на короткий момент. Надеюсь, вам это помогло. Перекладывайте на себя и будьте счастливы, будьте любимы всегда.